Добрый день, уважаемые телезрители! Сегодня в нашей студии мы хотим поговорить о препаратах известной пакистанской фирмы Herbion. Эта фирма была образована в 1993 году, и уже в 90-е годы она стала завоевывать международный рынок. Препараты этой фирмы очень хорошо известны на Украине. Это в основном препараты растительного происхождения. Это очень качественные препараты по нормальным, в общем-то, доступным ценам, которые применяются широко при лечении, в первую очередь, простудных заболеваний. И, соответственно, так как это препараты растительного происхождения, они имеют массу положительных эффектов, при этом побочных действий у них минимальное количество. И наш сегодняшний разговор мы будем вести с медицинским представителем компании Herbion в Харьковском регионе. Это Ирина Германовна Нагорная. Она сегодня, я думаю, нам ответит на эти вопросы. Здравствуйте. На сегодняшний день компания Herbion зарегистрирована более 40 препаратов. Из них препараты представлены, которые применяются при респираторных заболеваниях, при репродуктивном здоровье, заболеваниях желудочно-кишечного тракта, изделия медицинского назначения и ноотропные средства. Сегодня очень актуально, я думаю, поговорить о препаратах, которые применяются при заболеваниях респираторного тракта. К таким препаратам относятся хорошо известные Линкос в различных формах выпуска и Инсти. Хочу сказать без ложной скромности, что практически каждую секунду препараты фирмы Herbion кем-то используются из пациентов. Ирина Германовна, скажите тогда, вот вы назвали уже два таких препарата, это Линкос и Инсти. Что это за препараты, какой их состав, какое действие и в каких лекарственных формах они есть на нашем рынке? Хорошо, я сейчас остановлюсь на формах выпуска данных лекарственных препаратов. Брендовым препаратом компании является Линкос. Линкос выпускается в 3 формах выпуска. Это сироп, это постилки и это бальзам. Препарат эффективно снижает интенсивность и увеличивает продуктивность кашля. Он разжижает вязкую мокроту и способствует ее отхождению. Обладает выраженным противовоспалительным эффектом и бронхолитическим. Способствует отхождению мокроты, а также снимает боль в горле и воспаление. Чем отличается выгодно от других препаратов? Это тем, что оказывает противоаллергическое действие. Препарат содержит 10 трав, которые обладают противовоспалительным и бронхолитическим действием. Следующее – это постилки. Постилки борются только с сухим кашлем, так называемым кашлем курильщика. Постилки не содержат муколитических трав. И третий препарат – это Линкос-бальзам. Линкос-бальзам эффективен в отношении миозитов, растяжения связок и также при простудных заболеваниях. Вдыхание паров препарата ослабляет головную боль, убирает отечность респираторных путей и способствует снижению воспаления. Ирина Германовна, а может быть есть какие-то специфические особенности в применении данных препаратов? Ну вот мы прекрасно знаем, что есть такие группы больных, как маленькие дети, будущие мамы или мамы кормящие. Как в данном случае эти препараты, могут они ними пользоваться, и может какая-то есть особая форма данного препарата для этих больных? Спасибо большое за вопрос. Действительно, препараты фирмы Herbion применяются у всех возрастных категорий населения. Это и детки маленькие, с 6-месячного возраста. Линкос-сироп эффективен, и практически каждая семья знает, насколько эффективен препарат. Его применяют у деток, как я сказала, 6-месячного возраста, у взрослых, у детей, у женщин беременных, у женщин кормящих. Препарат разрешен к применению. Что хотела отметить, вот вы видите перед собой Линкос-сироп без сахара. Фирма постоянно заботится о том, чтобы удовлетворить все потребности населения. И был создан препарат, в котором сахарозаменителем является сахарин.
то есть препарат возможно применять и диабетикам. Линкос-постилки возможно применять деткам 6-летнего возраста. До 6 лет нужно согласовывать с врачом. Линкос-бальзам рекомендует применять для растирок деткам с 2-летнего возраста, ингаляций деткам с 5-летнего возраста. Спасибо большое за содержательный ответ по Линкосу. Ну, мы вот видим еще, да, препарат, который называется Инсти. Расскажите о нем, что в состав этого препарата входит и, вероятно, какие лекарственные формы существуют, в каких случаях они применяются. Инсти – это брендовый препарат компании. Он не имеет аналогов среди ныне существующих, поэтому я с гордостью могу сказать, что Инсти является оригинальным противопростудным препаратом, который оказывает симптоматическое влияние при заболеваниях верхних дыхательных путей. Он применяется при гриппе, простудах и других заболеваниях верхних дыхательных путей. Препарат Инсти обладает жаропонижающим действием, убирает воспалительные процессы респираторного тракта, заложенность носоглотки. Таким образом, Инсти облегчает течение респираторных заболеваний. Существует 7 вкусовых видов Инсти. Инсти оригинальный, Инсти с вкусом лимона, вкусом аниса, шоколадный вкус кофе, кардамона и Инсти, который не содержит сахара. В данном случае производители тоже позаботились о потребителе, и сахарозаменителем опять же является сахарин. Таким образом, препараты можно применять всем категориям населения, и тем, которые могут применять сахар, и те, которые воздерживаются от применения сахара в своем рационе. Ирина Германовна, я так понимаю, что вот это 2 препарата, которые действительно на сегодняшний день очень актуальны, ввиду того, что впереди у нас осень уже глубокая и зима, это простудные заболевания. Вот давайте традиционно мы сейчас с вами, поговорив о препаратах, поговорим еще о их качестве. Насколько компания и представители компании могут гарантировать качество этих препаратов и насколько наши посетители и пациенты могут быть уверены в том, что данные препараты оригинальны и обладают теми эффектами, о которых вы сегодня говорили. Главным приоритетом компании является высококачественное производство на самом современном оборудовании. Компания строго запрещает применение пестицидов и гарантирует отсутствие тяжелых металлов и других вредных элементов в лекарственном сырье. Представительство компании Herbion по Украине и по Харьковской области немало времени тратят на то, чтобы отследить, в каких условиях хранится препарат и через какие точки он отпускается, торговые точки он отпускается. Я могу гарантированно утверждать, что не все аптечные киоски, аптечные сети могут выдержать условия хранения препарата, что может отразиться на качестве, дальнейшем качестве, и применение препарата может быть, не достичь того эффекта, который заложен в аннотации. Что хочу сказать. Аптека номер 63, которая обеспечивает население Купенска и Купенского района медицинскими изделиями и препаратами, уже долгие годы работает над тем, чтобы качество препаратов, которые поступают к ним на реализацию, соответствовало самым высоким стандартам. В связи с этим они постоянно работают над тем, чтобы условия хранения соблюдались, над тем, чтобы качество препаратов соответствовало сертификатам, и ведут работу по улучшению хранения, улучшению обслуживания населения и по обеспечению, бесперебойному обеспечению всех препаратов в своих торговых точках. Таким образом, я понимаю, Ирина Германовна, что если посетитель придет в любую из наших аптек, то он может не сомневаться в том, что данный препарат соответствующего качества, и он произведен у оригинального производителя и поставлен через оптовые компании в нашу аптеку, а соответственно, приобретя этот препарат, он может получить тот эффект,
который поможет ему избавиться от простудных заболеваний, в частности, тех симптомов, о которых мы сегодня говорили и при которых эти препараты применяются. Безусловно, я с вами полностью согласна, потому что общение с представителями вашей аптечной сети гарантирует высокое качество предлагаемой продукции, и пациент всегда может быть 100% уверен в том, что ему предложат наилучший препарат наилучшего качества по доступной цене. Большое вам спасибо за такой содержательный рассказ, за ответы на вопросы. И я надеюсь, что дальнейшее знакомство с компанией Гербион у нас будет продолжаться, потому как мы сегодня сказали, что не только есть в арсенале препараты, применяемые при простудных заболеваниях, есть еще и другие препараты, в частности, регулирующие репродуктивную функцию, желудочно-кишечный тракт и обладающие общеукрепляющим действием. Потому я думаю, что мы обязательно еще найдем возможность для того, чтобы нашим телезрителям представить те препараты, о которых мы сегодня ввиду небольшого количества отпущенного времени не смогли рассказать, а рассказали в первую очередь о том, что актуально сегодня. Потому огромное вам спасибо, вашей компании и вам успехов. Ну а телезрителям, что бы вы хотели еще пожелать? Спасибо вам большое за предоставленную возможность. Телезрителям я бы хотела пожелать здоровья, огромного здоровья и тесного сотрудничества. Вы понимаете, получаешь огромное удовольствие, общаясь с представителями фирмы «Аптека 63», просто заходя в аптеку. Я вам желаю дальнейшего тесного сотрудничества с этой аптекой и аптечной сетью. Спасибо. Спасибо вам.